Здравствуйте, меня зовут Вероника, у меня є яскрава зовсім, можна сказати, по украински потому что я розмовляюся е, у ринку. У меня сегодня було просто на новорічні фети, я виступала зі ручкою бабушки. І получилось так, що я хочу провести конкурс на, як сказати, краща собака року, безпорідна собака року. Всього вартість. вартість э, стоит, чтобы провести мне эти сор э, соревнования, провести мне эти соревнования, чтобы записаться на этот конкурс, надо 50 гривен. И нужна ветеринарный паспорт. Если вы щенок не делали прививку отказам, тоже приходите. Ладно, чтобы у вас были все остальные прививки. Э, будет проводиться. Э, я создала группу Чиночки-звоночки в Одноклассниках. Заходите на меня. Меня зовут Вероника Сладко, мне 13 лет хотя мне 11, потому что там не было даты моего рождения. Заходите в группу «Щеночки-звоночки», присоединяйтесь, пишите вопросы. Этот конкурс я хочу провести, потому что у меня есть 4 лапы, друзья, у меня есть 4, я живу в комнатной квартире и могу содержать. Но если хотите, провести, я провожу этот конкурс ради того, чтобы вы увидели, какой какие красивые красивая, бесспороднейшая это у меня чисток волнечный, он породный. Ну, мы просто не знаем папу. Он может и быть не не породный. Паспорта у него нет. Я хочу кому-то его отдать за 500 гривен. Это маленькая плата, потому что он очень этого требует большого ухода. Потому что, как и стал фарширский тариф, он требует большого ухода. Он любит, ухода. Он любит поспать, покушать домашние животные. Хоть большой, но очень ласковый, любит детей за котами не гоняются. Пишите в мою группу э, всякие ответы, я вам все, все отвечу. Э, деньги принесите с собой. Э, приходите, я это видео рассылаю везде. И я хочу провести хоть не только 11 лет, я хочу провести, не обращайте на это внимания, я хочу провести эту конкурс. Секундочку. А ну, это... Алло, Алло Мама дома. Алло. Это мама. Да. Звонили. А. Я хочу про секундку, ради того, чтобы чтобы я хочу сделать, мама. как бы сказать, э, сделать приту, э, притулок для животных э, купить. Мне нужно для этого 12 тысяч долларов. Я хочу его построить. Если вы мне поможете его строить, я буду вам очень благодарна. Приходите. Все принимаются, если это животное кастрирована или требуется большого ухода, 20 гривен всего лишь. До свидания. Я вас люблю. Если что, обращайтесь, пишите мой губ. Щеночки-звоночки. Однокласс. Вероника Сокунина.